Приветствуем всех на нашем канале, где реальные владельцы делятся своим опытом. Сегодня история, которая началась с таинственного запаха в салоне и холодного воздуха из печки. Владелец Chery Tiggo 7 Pro раскрывает все карты дорогостоящего ремонта, о котором вы должны знать. Расскажу о своем Chery Tiggo 7 Pro. Еду рано утром на работу. Ночью уже прохладная, в салоне холодно. Ставлю климат на 25 градусов, теплее не становится. Переключаю на максимум обогрева, а из дефлекторов дует холодным воздухом. Думаю, что мало антифриза, хотя раньше он почти не уходил. На техосмотре иногда доливали грамм 200, наверное, просто выкипало понемногу. Вхожу в крутой поворот, и вдруг начинает дуть тепло. Сразу понимаю, антифриза точно не хватает. Добираюсь до работы, открываю капот, бачок совершенно сухой. Визуальных подтеков нет, под машиной тоже ничего не вижу. Но периодически в салоне появлялся запах, похожий на мочу, и я подозревал, что это утечка антифриза. Еще насторожило, что вентилятор стал включаться даже в прохладную погоду, хотя кондиционер был выключен. Купил литр антифриза, долил, уровень поднялся примерно до середины бачка. Вроде все нормально, но понимаю, так просто литр не мог испариться. Утром подхожу к машине, асфальт сухой, немного успокаиваюсь. Однако ненадолго. Заглядываю в бачок, снова пусто. Собирался ехать на дачу и решил по дороге разобраться с утечкой. Заехал в магазин, купил еще 1 литр. Выхожу, а под машиной уже лужа. Доливаю антифриз, он почти сразу уходит. Пришлось докупить еще 5 литров. Доехал до дачи, снял решетку радиатора, смотрю, защита мокрая. Течи не видно. Тогда снял воздушный фильтр, и сразу все стало ясно. Похоже, накрылся радиатор. Протер все насухо, снова долил антифриз. Утром та же картина. Под машиной мокро, а уровень в бачке в норме. Узнал у знакомого из техцентра. Только работа по замене радиатора обойдется примерно в 30 000 рублей. Плюс сам радиатор, плюс заправка кондиционера. В общем, выходит совсем не сладко. Кстати, радиатор уже меняли по отзывной компании, кажется, в 2022 году. Но, видимо, придется менять снова. Если разбор радиатора-призрака открыл вам глаза на скрытые риски, поддержите канал пальцем вверх и подпиской, чтобы не пропустить наше честное расследование. Чтобы разгадать все секреты Tiggo 7 Pro, от сладковатого запаха до таинственных луж, смотрите нашу серию видео об этой модели, где мы вскрываем нюансы, о которых умалчивают дилеры. Пристегнитесь, впереди еще много неожиданных открытий и проверенных лайфхаков для вашего кроссовера.